утро, хорошее настроение, ну и хорошей погоды. Сегодня уже 3 число. Очень-очень летнее. Опять скрывается снег, опять холодный ветер. Вот такое лето у нас 22-го года. Ну ничего, надеюсь, все стабилизируется и погода будет хорошая. Сейчас потеплеет, и всякие букашки, мошки полезут, активизируются. Ну ладно, здоровья, счастья, удачи всем, пока-пока.